Вот такая вот торговая марка есть у нас в Украине. Ну, Рум, что ты скажешь? они Нормально. Отличные генераторы. Но сервисный центр у них и запчасти, конечно, трохи подхрамывает в Украине. Значит, приехал вот такой вот к нам дизеляка. Дизеляка. Крышку сняли. мы. Значит. Эх. Посадочное место заднего подшипника крышки было разбито полностью. А это его подшипник вам или это другой? Новый, да? А его разлетелся, да? целый. Ну, короче, убил посадочное место. Таких крышек в Украине, ну просто нихт. Нема их. Ниде нема их. Значит, что тут было сделано? Вот так вот наварено и фрезеровщиком тщательно обработано. Але помимо того, він трошки наробив тут царапин на самому статорі і якорі. Тобто Тут ще під большим питанням, як він буде працювати, Тому що особо його перевірити не, ну, не могли. Давши нагрузку там, 4 кВт, то йому стало щось тошне. Вот. Ну, Чоловіку якби попередили, сказали, що є такий от момент. Ну, на и вниз. Пока ничего не делаем. Собираем, заводим, пробуем. И будем понимать, в каком состоянии обмотка якоря и обмотка статора. Так что техника, техника хорошая. Телефон, адрес шапки профиля. Набирайте. Всем добра.